Центра непрерывного профессионального мастерства педагогических кадров в Республике Коми, который создан Министерством образования, науки и молодежной политики Республики Коми на базе Коми Республиканского института развития образования в рамках федерального проекта «Современная школа» национального проекта образования. Этот инновационный центр, отвечающий требованиям современного цифрового образовательного пространства и нацеленный на адресную работу с педагогами Республики Коми, является частью единой федеральной системы научно-методического сопровождения педагогических работников и управленческих кадров. Центр расширяет возможности для совершенствования и развития профессиональных компетенций учителей, руководителей образовательных организаций, создает динамично развивающуюся методическую систему, которая способна адаптировать педагогов к постоянно меняющимся условиям. Слово для приветствия министру образования, науки и молодежной политики Республики Коми Наталье Владимировне Ефимовой. Дорогие друзья, сегодня у нас открылся форум. Это значимое событие для нашей республики, не только для педагогического сообщества, но и для ученического и для родительского сообщества. Сегодня в день дошкольного работника мы очень хотели, чтобы этот центр открылся именно в день старта форума и в день профессионального праздника. Поскольку центр непрерывного повышения профессиональной компетенции наших педагогов всей республики, он значимое для республики и очень долгожданное событие. Да, это нацпроект, да, это определенная структура, определенные шаблоны. Но я думаю, что у нас не было никакого сомнения, где, как и когда открыть этот центр. Наш Коми Республиканский институт образования, он флагман в повышении квалификации, в переобучении, в переподготовке наших педагогов. И как не здесь, в этих стенах, открыть этот центр. Галина Владимировна, хочу высказать искренние слова благодарности вам и вашим коллегам, поскольку только мы знаем, как непросто все происходило, но не могу не озвучить ряд цифр. Более 11 миллионов рублей было направлено в основном из федерального бюджета с небольшим софинансированием республиканских средств именно на оборудование, на мебель этого центра, и сегодня вы сможете познакомиться с тем, как это организовано. Но и более 10 миллионов из республиканского бюджета мы направили на ремонтные работы. Многие из коллег, а здесь присутствуют коллеги, очень часто бывают здесь в институте. И, конечно, кардинально изменилось пространство. Пространство современное, пространство удобное, пространство такое, которое должно мотивировать наших педагогов учиться постоянно, учиться непрерывно, и именно здесь созданы для этого все условия. Уверена, что, скажем так, новые стены возьмут старые традиции, если можно так сказать, прекрасный опыт работы с педагогами, и наши педагоги будут с удовольствием постоянно изо дня в день непрерывно повышать свое мастерство, как предметное, так и надпредметное. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, я желаю этому центру прекрасного плавания, новых инноваций, новых достижений, новых побед. Ну и, конечно же, всем педагогам Республики Коми добро пожаловать в наш центр непрерывного повышения профессионального мастерства педагогов. Добрый путь! Спасибо, Наталья Владимировна. Центр предназначен для формирования готовности педагогов к обеспечению глобальной конкурентоспособности системы общего образования, использования эффективных технологий профессионального развития педагогов, диагностики их профессиональных затруднений, систематического анализа запросов на приобретение новых профессиональных компетенций, оказание помощи в построении индивидуальных образовательных маршрутов. С этой целью в центре созданы все условия для комфортной и творческой работы. Подготовлены функциональные зоны, установлено современное оборудование, организована специальная студия. Приглашаем к микрофону депутата Государственного совета Республики Коми Валентину Васильевну Жиделеву. Дорогие друзья, во-первых, всех с праздником наших
воспитателей детских дошкольных учреждений. Сегодня 27 сентября, и в этот день мы всегда чествуем наших лучших педагогов, которых отдаем своих детей. И так получилось, что именно вот на территории этой института мы, как правило, каждый год встречались с лучшими из них, и я надеюсь, что в рамках нашего форума мы еще не раз будем говорить о людях этой профессии. Ну а сегодня, безусловно, праздник у всех наших педагогов, потому что открытие такого центра – это действительно значимая веха в условиях, которые мы создаем для наших педагогов. Не только надо строить новые школы, мы об этом постоянно говорим, ремонтировать те, которые нуждаются в ремонте, но самое главное – это то, чем наполняется наша школа, какими программами. И сегодня мы уже говорили о том, что планку устанавливают наши ведущие центры, такие как Сириус, где и наши ребята могут поучаствовать в тех программах, которые там реализованы. И что стало для вас, педагоги, наверное, очень интересным, то, что этот центр еще и предлагает такие программы повышения квалификации наших преподавателей. И очень здорово, что в республике появляются такие ресурсные центры, потому что они как раз будут проводниками, наверное, да, Наталья Владимировна, тех лучших практик, методик сопровождения наших педагогов. А это очень и очень важно, чтобы в таком меняющемся мире каждый педагог, преподающий любую из тех дисциплин, которые есть в учебных планах наших детей, смог сверить свои возможности, свои какие-то, вот вы правильно сказали, может быть, и те проблемы, которые возникают и в общении с ребятами, и, может быть, с точки зрения методики преподавания той или иной дисциплины. Вот здесь, наверное, будет та площадка, где можно будет, что называется, сверить свои часы с тем темпом времени, который сегодня присущ нашему стремительно изменяющемуся миру. Поэтому приглашайте нас, чтобы мы, депутаты Государственного совета, руководители образовательных учреждений, не только, как вы подчеркнули, для общего образования, но ведь, согласитесь, вот здесь присутствуют наши уважаемые руководители высших учебных заведений, как важно сегодня и руководителям наших вузов, техникумов, колледжей знать о том, с какой подготовкой базовой придут к ним выпускники общеобразовательной школы. Это ведь потребует еще и корректировки тех образовательных программ, которые мы затем реализуем в вузах. И, к сожалению, как тоже представителю высшей школы, мне очень часто приходится завидовать нашим педагогам в школах, ну, Сыктывкара здесь мы больше знаем, это и кванториумы, и IT-кубы, и чего только нет, чего, к сожалению, не всегда можно встретить в высшей школе. Поэтому, Любовь Александровна, Ольга Александровна, давайте подтягивать, и потому что таких пространств, к сожалению, недостаточно в вузовской аудитории. И чтобы наши ребята выбирали наши вузы, мы должны ориентироваться изначально на такой уровень. Поэтому благодарю и вас, Наталья Владимировна, безусловно, весь институт, который работал над этим проектом, всех тех, кто поддерживал этот проект, с тем, что в республике у нас открыта такая уникальная точка роста для наших педагогов. С праздником, друзья! Благодарим Валентину Васильевну. Центр
непрерывного повышения квалификации педагогических работников создан как структурное подразделение Коми Республиканского института развития образования, имеющего профессиональную команду для модернизации подходов к дополнительному профессиональному педагогическому образованию, исходя из потребностей региональной системы образования. Приглашаем к микрофону Галину Владимировну Китайгородскую, ректора института. Добрый день, уважаемые коллеги, дорогие друзья. Да, мы находимся в новом образовательном пространстве. Это пространство, которое мотивирует не только команду нашего института, но мы надеемся, что в этом пространстве будет комфортно и профессионально удобно работать каждому педагогу и каждому руководителю. Наша основная цель – создать индивидуальные траектории развития для каждого педагога. Задача очень сложная. Но именно благодаря новым регламентам, которые на уровне Российской Федерации сформированы уже Академией просвещения, мы понимаем, как сегодня работать с каждым педагогом, с каждым руководителем. Вот эти уникальные траектории развития, они, конечно, направлены на то, чтобы каждый педагог, каждый руководитель соответствовал современным требованиям. Очень важно, что в рамках национального проекта образования подготовлены современные многофункциональные зоны. У нас сегодня есть первый этаж, на котором находимся, и на втором этаже то оборудование, которое сегодня позволяет создавать современные видеоуроки, проводить уроки на основе инновационных технологий. А самое главное, наше пространство – это пространство для привлечения лучших педагогов уже в новой роли, в роли методистов, тьюторов. Коллеги, мы обновили структуру института и в контексте кадровой политики. Сегодня у нас 6 предметных кафедр. Сегодня на кафедрах работают методисты-тьюторы. Это педагоги Республики Коми. Они на федеральном уровне прошли обучение и сегодня заявляют о себе в новой роли тьюторов, наставников. Поэтому, уважаемые коллеги, мы очень рады, что сегодня обновляется профессиональная среда. И наша главная задача нашей команды института, благодаря Министерству образования, науки и молодежи Республики Коми и лично Наталье Владимировне, исполнить именно те задачи, которые перед нами поставлены. Это создать профессиональную траекторию для каждого педагога, для того, чтобы качество образования, высокое качество, стало нашим совместным результатом. Коллеги, мы надеемся, все вы будете принимать участие в наших интересных профессиональных инновационных проектах, начиная уже с завтрашнего дня. В рамках форума наше пространство открыто для команд муниципалитетов и для каждого педагога. Коллеги, спасибо вам, что вы сегодня с нами. И, конечно, начиная с сегодняшнего дня мы работаем и продолжаем работать на благо Республики Коми. Спасибо. Спасибо, Галина Владимировна. Уверены, что Центр непрерывного повышения профессионального мастерства педагогических кадров станет точкой притяжения для профессионального сообщества, где будут использованы все коммуникационные форматы для постоянного обмена опытом и лучшими практиками. И будут обеспечены широкие возможности для подключения педагогов к решению новых стратегических задач современного образования. С приветственным словом к участникам церемонии открытия обращается директор Академии Минпросвещения России Павел Владимирович Кузьмин. Внимание на экран. Уважаемые коллеги, сегодня у вас в регионе важное событие. Открывается Центр непрерывного профессионального повышения педмастерства педагогов. Мы ждали и готовились к этому дню. На самом деле за таким, может быть, сложным названием центра скрывается простая и понятная задача – помочь каждому педагогу выстроить свою траекторию в дополнительном профессиональном образовании. Все мы знаем, как порой сложно выбрать ту программу или тот курс, которые нужны именно этому конкретному педагогу. Вот задача центра действительно сопровождать педагогических работников, помогать им определять свои дефициты и те программы, которые помогут именно им в повышении их профессионального мастерства, а значит и в росте качества образования. В
В центре работают высокопрофессиональные специалисты, которые имеют сами большой педагогический опыт работы, готовы помогать и работать с каждым специалистом региона. Причем мы понимаем, что это не очередные руководители, это не начальники, это действительно помощники, которые готовы работать с педагогом, готовы обеспечивать персонализированную образовательную траекторию, давать те навыки, знания и компетенции, которые нужны этому специалисту. Наверное, на пути становления центра будут определенные сложности, преграды, но сильная команда наверняка их всех преодолеет. И данный центр будет действительно помощником каждого педагога вашего субъекта. Коллеги, поздравляю с наступающим новым учебным годом, с новым центром, который открывается у вас. Желаю успехов и, конечно, успехов у ваших учеников. Дорогие друзья, наступает торжественный момент. Приглашаем Наталью Владимировну и Галину Владимировну торжественно открыть Центр непрерывного повышения педагогического мастерства. Под ваши аплодисменты. Центр непрерывного повышения профессионального мастерства педагогических работников Республики Коми объявляется открытым. Уважаемые гости, а мы продолжаем. Наш центр – это новое инфраструктурное пространство, но лучше все увидеть своими глазами. Передаю роль ведущей и гида по центру Галине Владимировне Китайгородской, ректору Коми Республиканского института образования. Но до того, как мы пойдем в этот увлекательный экскурс, я приглашаю всех сделать фотографию на память. Здесь, да? Прямо здесь. Коллеги, поактивней. Звонок на перемену прозвенел. Давайте сюда. У нас наконец, потом Виталий Александрович. Здравствуйте.